Привет всем! С вами я, Гулливер, или же Сема и мы продолжаем играть в игру, которая называется Rock Legacy. В прошлой серии мы победили босса, который, ну, которого зовут Шидер. И я зачем-то... Так, а зачем я купил деньги-то? Да и вроде ни на что не, не хватает. Ну, вроде, да. Вроде ни на что не хватает. А руну никакую. Где и руну вроде бы. Ну. Да. руну вроде бы. С рунами вроде бы все нормально. Стоп. А руна. Да, она у меня активна. Так, ну, давайте зайдем в замок. Строим. Замок. Ну, вот да. Вот подтверждение того, что мы победили этого босса. Да, теперь пер первая локация. Так, так. Мы играем за варвара. Так. Вот так вот. Плюс два здоровья. Это очень и очень, как я думаю, хорошо. С вещами этого. Эм, ну, с этими вещами, которые... Я забыл, как они называются. Ну, с помощью этих а крови там вроде бы забыл как называется но с помощью этих э, вещей мы можем э, убивая врагов выпивать их кровь уходи так вроде убрал вот все Ай, ей-ей. Больновато. Интересно, я заметил то, что всех э, зомбаков мы убиваем с первого удара, а вот скелетиков с ними надо попотеть. А, ну ладно, не попотеть, а их более пр проблематично убивать. Оооо, пейзаж рока. Да блин, да я не могу его ударить. Это издевательство какое-то. Тринадцатый уровень. Че, умер? А -а -а. Глупо, умер, очень глупо. И эластичный. Я не, я не знаю, что дает эластичность. Эластичность. И м -м, Плутов очень не люблю. Ну вот один такой более-менее. 420. М -м. Кстати. Здоровья. Вот что не нравится мне в системе прокачки, это то, что нам каждый раз надо, ну не надо, а каждый раз, когда мы покупаем улучшение, все остальные улучшения повышаются в цене. Это я очень и очень не люблю, ненавижу. Стопак в чем мне сейчас ударил-то? А, через стенки бьет. ну это мне никак не должно было. Сейчас нанести э, урон. Так, сейчас надо картины убить. Так. Понятно, что одна из этих картин, да. Э, мне кажется, или как-то многовато мешку золото не, не я ничего не имею против но это странно а Где? Он? это очень и очень странно Чисто на карту. что вы видите этот треугольник? А еще мне кажется, экран пошатывается. Ну, я не думаю, то что здесь должна быть секретная комната. Две картины. Как-то странновато, я скажу вам. Никогда так много, на самом деле. Почти никогда так много не зарабатывал. Блин, плохо то, что вот так вот сильно, очень сильно откидывает. Нет, так, так. Ой! Балын. Так, монетки не дали. Быстренько за... монетку, так. Он стреливает. А мы его упасим. Так. Пока что все идет очень, очень и очень хорошо. Так. Блин! Эммм, тиак. Он как-то... Да опять от фигня. Уходы. Извините, что такое получается. Вот. Извиняюсь от всей души. Тиак. Так. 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 Да блин, убивайся. Денушка, дынушка. А, знаете, все-таки думаю возьму кинжалы. Ух, нет, я не хочу туда. Боюсь слиться. Так. Ну, тут вроде так можно сказать, комната передыхать. О, господи! Сколько много всего-то выпало. М -м, так, значит, вас жду здесь. А знаете, в чем-то это хорошо, то, что так вот далеко откидывать. В чем-то это хорошо. В чем-то я считаю, что в чем-то здесь есть такая хорошая вещь. Да, я хотел только сказать, что мы, кажется, мы сейчас уйдем в майо. Ну, в локацию майя. Так вот. Не люблю этого чувака. Не нравится мне он. Ну, иди. фу, -фу. Привет, Лок. Бьем, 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 бьем. Они шустрые. Нифига себе немного, нифига себе немного сносит. Не, ну, зря наш на самом деле пошел. Ну, ничего страшного. Кажется, побил свой рекорд. <laughs> Избранный Карликовость. Дислексия. У вас проблемы с чтением. Топор, стенолезвие, карликовость. Ну вот, Шинобик. Шинобиль. 720. М -м. Так, надо сначала подумать, на ну, что бы нам потратить это все. Потому что, знаете, ну как-то... знаете, с магией все равно не лажу. А, смотрите, это вампиризм, а это плюс 15 квитуру. Я вот, знаете, даже не знаю, но вампиризм очень хорошая вещь. Но здоровье уменьшится, будет шить здоровье. Mm, сложный выбор, как для меня. Но я куплю все-таки вампиризм. И надену. А, -а, -а, а, Брони не хватает. Ну, точнее, веса. Веса не хватает. А вес у нас здесь сидим. Ну, Оставить. Ой, идем зарабатывать. Так, сразу у меня курочка выпала. Хорошо, что у моего персонажа нет электрофобии. Я считаю, что это очень хорошо. Что, здоровом маги? Да не, мы с вами не виделись. какие каких-то. Вот, пожалуйста. Где здоровье? М? Ну где вот оно? Ну было здоровье, нет здоровья. Уходите. Ну вот. Да. Чарит. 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 Слово такое. Вот. Электрофобия. Курицы. Пугают. Вот. Вот. Ну ладно, холодина. С, с магами, я не дружу. Ты да что это за вопросительные знаки? Ну что это, что это, это за вопросительные знаки? так, бац, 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 бац. Ну что это за бросательные знаки? Почему они от меня уходят? А еще в какой-то водке. Ухухухухухухуху, какие испугался. -то. Так. Блиг, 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 блиг. Почему счарит так много падает? Или это типа, из-за того, что это мой нелюбимый этот монстр, поэтому так много падает? М -м -м. Интересно, интересно. А -м -м. Курочка. Курочка. А, опять курочка! Зачем так пугать-то? Замечу... Эм, Опять курочка. Курочка. Опять. А, а. Вроде я второй раз не убивал не курочку. Странно, странно. Не правда ли? корочка. Ну, стреляйте. А, ну там несколько этих глазиков. Так, что у нас здесь? Ну понятно, что, понятно, что у нас здесь. И зомби. Ну, зомбаком это просто. Кстати, вот этих вот эти вот шарики это еще можно убить. Но это надо иметь фигню, которая возвращает дамаг тому, кто мне нанес этот дамаг. Кстати, я заметила то, что вот эти вот холсты Рока, они частенько маскируются под этого слыбня смерти или как это? Того человека, который берет налоги. Фу. Ну шо, скелет? Поиграем. Ой, прям под его косточку. Ты что там за Они меня убешивают подозрительно, я хотел сказать. Такое, такое больш... Такая большая местность и... и... никого. Кстати, там, возможно, этот... Зомбак. Это надо быть поаккуратнее. Ну, давай, косточка. Нет, давай, мистер Костик. Ай-яй-яй. Привет. ничего нет. Ну ладно. Ну ладно. И недельку не играл, и уже все равно скилл, я бы даже сказал, сохранился и даже, возможно, увеличился. Что-то как-то и подозрительно начал тащить. Не правда ли? Ой, ё я, я думаю, я прямо под него упал. Так. Опять сундук. Окей. Кстати, мне интересно. Дальше... Опять фигня вылезла. Дальше вот это... это... Сначала можно куда-нибудь пройти? Uh, Йолоу, Не надо забывать то, что у нас электрофобия. И мы боимся курицу. Сейчас возведение время вот не помешал бы. Привет, хидор. мы тебя уже победили. Ну, о, новая новая бруна. Ну, все, давайте переклютим идти наверх. О, привет, серый рыцарь! Да мы с тобой не виделись. Не правда ли? Дурацкие глаза, как я вас ненавижу. Фух Я реально глаза. Я реально глаза ненавижу. Как будто не признавалась, но они хоть и простые, но... Они меня иногда подберут. Подберут. Текс. Да, блин. Блин. Текс. Надо все-таки с ними поаккуратнее. ПП, тут даже... Ай-яй-яй. Ну почему такой кусой то Почему не что так? <бузы> Нет, да ну нафиг тут. Ну там у меня есть, но я могу там... Я могу э спуститься вниз в комнату и пройтись там. Поэтому, я бы даже сказал, бесполезно. Там можно и не спускаться через тот путь, но все равно это занимает э, больше времени по обычными вот так вот и ходить. Кстати, а чего у тут не внизу? Так, значит это комната картин, да? Ури. Годоныш. Годоныш. Да, нам надо... Да нафиг я лучше через ту комнату <laughs> пойду. Я думаю, это все-таки будет последний герой, за которого мы с вами поиграем. <laughs> Зачем я че? Как мне сейчас фартануло-то? Якс. Стреляй. Самое главное, чтобы не попалась курочка. Я вот, знаете, надеюсь, чтобы курочка не попалась. Ай, точно где это Зеркальный. Парень, зеркальный. Да блин. Нюансовших. Фу, сколько многих я побил. Вот и серия сразу побил свой рекорд. Давайте выберем персонажа. Он... Вот офигенный паладин. Ну, сразу эти твои откладываются. И прям идеальный паладин. Моя любимая магия. Один из моих любимых классов. И одна моя и любимая моя черта. Прямо вообще, так, значит мне надо качнуть броню, ммм. значит мне надо качнуть, что мне надо, мне надо что-нибудь нормальное такое качнуть, очень-нибудь, очень-нибудь нормальное, крит шанс, ммм. крит урон не, качну-ка и силу. И в таком случае мне хватает накрыт урон. Накрит урон. накрыт урон. Так, ну. Вроде... Mm. Да, урон 40. У магии урон 11 но... Так, значит, у нас появился новый шлем. Кремчатый. тоже надо накопить и купить он намного проще чем этот но и веса побольше прибавит значит эм, и купим наш этот ну mm, ровно 90 так сколько надо Значит, 410. Ну а накопим мы, конечно же, на это все дело в следующей серии. Подписываемся, ставим лайки. Всем удачи. Всем пока.